начало. Прошлую серию я показал основу этой люстры. Но и толк-шок. Любишь шоки контент, подпишись. Тут я создаю вещи, меняющие интервью. Следи за канал, впереди много идей. А теперь момент истины, соединяя детали. Совет, только посмотрите на эту текстуру. Это уже живая инсталляция. Финал произошел все ожидания. Каждая деталь сделана вручную. И это стоило каждой потраченной минуты. Как вот такая ветка. Пиши коммент, ставь лайк за старание.